своем концерте. Поколения, рожденные после войны, вечно будут помнить подвиг. Наших победителей помнить и безгранично благодарить за жизнь, за мир, за радость бытия. Для вас поет участница телепроекта «Голос дети», победитель всеукраинского конкурса детского творчества «Яскравые діти Украины» Анастасия Лоскат. Говорят, что не плачет солдат, мой солдат, и что старые раны к ненастью болят. Но вчера было солнце, и солнце с утра. Что ж ты плачешь, солдат, у святого костра? Сердце ладонь, и в глазах как лучья, блещет вечная луна.